Привет, ребята! Снова к нашим похрипушкам возвращаюсь. 5-й день мы пьем антибиотик, но хрипы продолжаются. Не кричим, не настолько... Вот чихает, слышите, видите? Не настолько выращено, как было, но есть. Сегодня будем пересаживать их, занимать еще один брудер, потому что им стало тесно в этом брудере. Что касается того цыпленка, который открывал ротик, в прошлом видео я вам показывала, постоянно как будто икал сутки. Он жив-здоров, с ним все в порядке, но без потерь не обошлось. В этом брудере все нормально, все живы-здоровы. Вот в этом минус один цыпленок на 4-й день. Слушайте, как они кашляют. Сегодня нас ждет, ребята, великое расселение. Аппетит у них нормальный, едят они по норме. А что же с ними происходит, я не пойму. Вчера я уже обрадовалась, стало довольно шумно в брудерной. Обычно, когда цыплята в брудерной, проходишь рядом, слышишь постоянный писк, шебушение какое-то, контакт отходит. Вот. Вчера снова это у нас было. Я думаю, ребята пошли на поправку. Вроде бы и хрипов было меньше. Сегодня захожу, снова хрип увеличился. Сквозняков нет. А, это Валера варит, сваркой работает. Ну что за проблемы с электрикой? Сейчас будем расселять. Да, конечно, новости печальные. По таблице превеса они идут, в принципе, так, как должны были идти, но хрипы, эти хрипы, того цыпленка тоже вскрыла я, легкие, без крупинок, чистая трахея. Жарко? Нет. Воздух свежий, приток есть. Сквозняка нет. Что это, ребята? Подскажите, помогите, если знаете. Спасибо вам за просмотр. Всем пока.